Всем привет, всем здрасте, я вернулся на YouTube и все дела. Но это не суть сегодняшнего ролика. Сегодня мы проходим метели вот эту вот главу за Алана. Как мы прошли за Эмили главу, это еще бета была, мы пройдем за Алана, это уже оригинальная будет. Я думал, мы ее пройдем налегко, так как я ее уже 1000 раз проходил, я покажу обязательно, как ее проходить. Начинаем. Возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через... Да долбаный ты в рот! Так, все, погнали. Ничего не видно, я сейчас посветлее сделаю. Вот, так-то лучше. Чувствительность еще немного нужно. Я как ее удалил. Что-то. Вот, так-то лучше. Нет, немного вот так вот. Все, вот так вот подойдет. Хватаем отмычку. Я попытаюсь ее как можно быстрее пройти сегодня. Ящик замком, так она не открывается. Где-то должен быть молоток. Так, зачем я взял календарь? Еще рано его брать. Если я дерну, ничего хорошего не будет. Где этот чертов молоток? А вот он. Дай-ка его. Дай! Да ёбаный. Давай, хватай его. Так, смотрим, все ли мы закрыли. Нет, не все. Вот это закрыть. Я даже еще успею открыть. Даже изоленту поставить. Все, давай, сидим. Сидим, пердим и радуемся. Видите, как мы много дел успеваем сделать за такое короткое время? Ну разве не прекрасно? Погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Что не так? Видимо, показалось. Давай вали отсюда, старикашка Дед Мороз. Так, что нужно дальше-то делать? Блин, а код-то я не помню уже. Как веду код, ребят, я вам сообщу. Так, все, я ввел, запись идет, отлично. Дверь открыть. Твою же мать. Ну вот, блин. В клетке, блин, сидеть. Как, вот бы, как только ты зашел в клетку, он бы уже уходил. Мне бы так легче было делать. Честно говоря. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да что ты так, давай валим. Видимо, показалось. Ребят, обязательно все закрывайте, потому что он каждую пылинку может увидеть. Я знаю этого урода. Он каждую пылинку увидит. На винты. Чё я штуплю-то так? Надо туда идти. Так, гаечный ключ. Несем его. Да, блин. Можно отвинтить, я забыл. Да, все.
Так, нам туда еще рано идти. Совсем забыл уже, что делать. Тупая голова, Данил. Тут, короче, респаун, как всегда, блин, сложный такой. Гвоздодер. Кстати, еще воду сольем. Это обязательное дело. Тут каждая вещь просто тебе нужна. Все, вот гол. Так, все, календарным больше не нужен вообще. Так, кирка готова. Вот сейчас мы уже приближаемся к концу этого всего театра. Игра короткая, ребят. Так. Быстрей, быстрей. Быстрей. Все, сидим. Запись всего-то 6 минут идет. Вот он несет нам подарочек один. Ты это, давай его сюда, урод. Там будет рукоять, и остается там самое сложное. Ой, ребят. Там будет самое сложное. Просто я готов к этому. Рычаг, и мне еще нужен засов. А засов я уже забыл где. А, да, засов там. Вот здесь я не могу активировать. Так бы я тут уже активировал, но не могу. Так. Подождите, сейчас найду засов. Короче, ребята, я его нашел. Через жопу просто. Сейчас мы закрываем этого урода. Черт. Все, бежим быстрее, просто на всех парах. Давай быстрее. Вот сейчас нужно быть крайне аккуратным. Давай быстрее. Реально быстрей! Меня засов берет быстрей! Быстрей! Сука! Быстрей! Нет! Пошел в жопу! Давай вали! Пока! Удачи тебе там нового, блин, найти! Удачи! Так ты маньяк, будь ты сам проклят. Все, до свидания, я ухожу. Пилка по металлу. Но мы ее вот сюда использовать не будем. Там маски садиста нет.
Ну, можно, конечно, использовать, чтобы открыть Эмили. Но ее открыли, пусть сама выбирается. Ну, вы думаете, знаете, только цену в топсе вы смотрели, а так мы можем тут бежать. Тут бежали от маньяка. Время прохождения 13 минут. А я всего за 10 прошел. Ну, ребят, всем пока и удачи.